Привет, кто попал на мое видео. Хочу представить мой проект бюджетной версии ЧПУ станка, собранный не на линейных направляющих, а на подшипниках. Почему на подшипниках? Да потому что мой бюджет был ограничен. Каждый, кто собирал ЧПУ станки, знает, что за $1000 станок не соберешь. Мой станок имеет размер 2000 на 1500 с рабочей зоной 1700 на 1200. Довести все до конца станок получилось не сразу. Все подгонял, подстраивал. Ведь погрешность у таких станков составляет от 1/100 до меньше, чем 1/10. Вместо шпинделя у меня стоит фрезерный аналог Makita RT0700. Шумит он сильно, но свою работу он выполняет. Главное — результат. Вот такие работы я выполнял. Нарды вот такие вот делал. Внутри я по вектору фрезой 0,25 углубился буквально на 1 миллиметр. Покрыл все морилкой и отшкурил. То, что в канавках темненькое, осталось. И поверхность осталась светлой. Вот такая красотень получилась. Еще я делал вот таких вот слоников из дуба. Работ было много. Ну и смотрите следующие видео, как я все собирал, сверлил. Ну, всем пока-пока.